Отправляясь в длительную поездку или на пикник, под рукой хочется иметь прохладные напитки, свежие фрукты или бутерброды. В этом вам поможет автохолодильник Campingaz Smart на 25 литров. Это универсальное решение для путешествий и любителей пикников. Он может не только охлаждать продукты, но и поддерживать их теплыми на протяжении всего дня. Автохолодильник обладает компактными размерами, высота его составляет 46 см, ширина 38 см, а глубина 27 см. Но в то же время он достаточно вместительный, его объем составляет 25 литров. В комплектацию входит подробная инструкция и провода подключения, которые прячутся в кармане задней части холодильника. Кабель подключения в прикуриватель длиной 2 метра и также кабель для подключения в обычную розетку 220 вольт, также длиной 2 метра. Корпус холодильника выполнен из прочного пластика, поэтому можно не переживать, что он повредится при поездках. Холодильник у нас термоэлектрический, система охлаждения включает в себя радиатор и вентилятор. Вентилятор помогает равномерно распределять тепло и холод по всему холодильнику. Во время путешествия автохолодильник может работать от прикуривателя 12 вольт, а во время стоянки его можно забирать с собой и подключить на питание 220 вольт в обычную розетку. В роли своеобразного замка выступает сама крышка. Для того, чтобы открыть холодильник, нужно ее сдвинуть вперед и далее открыть. Чтобы закрыть, точно так же все сдвигаем обратно. Также нужно учитывать, что холодильник не замораживает, а только охлаждает продукты, понижая температуру на 16 градусов ниже температуры окружающей среды. Продукты и напитки, которые планируете положить в холодильник, лучше предварительно охладить. Таким образом будет поддерживаться максимальная прохлада. Также для более эффективного охлаждения дополнительно можно использовать аккумуляторы холода. Они бывают различного вида и формы. Данный автохолодильник станет вашим незаменимым помощником в повседневной жизни. Более подробные характеристики и стоимость холодильника вы сможете узнать на нашем официальном сайте автозвук.ua, перейдя по ссылкам в описании.